Алексей Сергеевич, вроде счет такой уверенный, надолго не могли забить первый гол. Довольны игрой команды сегодня? Ну, в целом доволен, благодарен ребятам. Провели качественный достаточно поединок. Да, по началу, в концовке проблемы небольшие возникли, но в перерыве там коррективы внесли. И вроде как во втором тайме получилось дожать соперника. Понравилось то, что сзади концентрированно сыграли на 0 вторую игру подряд. Ну и впереди свои моменты реализовали. Хорошо там Стефан Несоленов вошел. Первая игра его, считаю, так удачный гол забил. В целом, я говорю, ребят сегодня просто благодарен за игру. Спасибо.